Всех приветствую, дорогие друзья, на своем канале. Сегодня у нас такое дополнение к моим предыдущим роликам о рефлюксе. Каким образом я еще спасался от кашля, от своего при рефлюксе. И совсем про него забыл. Так, спасался я вот такой штукой. Называется она увлажнитель воздуха. Для кого-то это не новость, но кто-то об этом слышит впервые. Итак, для зимы особенно это необходимо в период, когда батареи в домах очень горячие. Спасает вот такой увлажнитель. У меня он довольно-таки недорогой, стоил тогда 2000. Ну, думаю, сейчас они стоят не намного дороже, так как он китайский. И когда я его приобрел по совету своего друга, принес, включил и понял, что эта штука для меня как бы незаменима. Практически в то же время появилась у меня в доме домашняя метеостанция, и она определяет влажность воздуха. Понял я тогда, что она очень низкая, от 25 и до 30, хотя желательно от 40 до 60. Но это просто как бы в отопительный период невозможно. Вот я приобрел себе такой аппарат. Полезен он много для кого. Астматики, ну и все, кто болеет вот такой группой болезней, как заболевания дыхательных путей. Итак, для меня он был просто необходим. Включал я его обычно на ночь перед сном. Ну, когда и днем бывало. Работает он совершенно просто. Все, он уже в работе. Сейчас влажность у меня 49%. Также он показывает на дисплее. Вот работа пошла. Ну, данный аппарат работает четко. Уже второй год. Есть здесь различные настройки. Но это сейчас не об этом. Это как бы не отзыв на данный аппарат, а просто дополнение мое, чем я спасался от кашля во время рефлюкса. Может, кому-то пригодится. Возьмите на заметку. Есть они бывают портативные. Просто такая ручка втыкается она в банку с водой, и он работает от ультразвука. Кстати, аппарат вот этот ультразвуковой. Потребление энергии очень маленькое. В межсезонье я его убираю, когда отключают отопление, и до того, как наступит тепло. Там и без него сыро. Ну, летом, когда начинается жара, я его обратно достаю и пользуюсь им. Он имеет свойство охлаждать еще воздух немного. Пар из него идет холодный. Кто еще может что-то добавить по этому поводу, напишите в комментариях. Все прочтем, все выслушаем. Либо кому что непонятно, я отвечу. И все, всем пока. Подписывайтесь на канал, не болейте. Всем здоровья. Ставьте лайки.